Just compete for attention that you like. I'm not all of days. Слушай, что у тебя слева стоит за ноутбук? Не, это iPad. Я же говорила, я свой графический планшет убрала, потому что я сейчас ноут использую и типа рисую на нем. Вот, и не знаю, на ноуте удобнее рисовать. Жанры кино. Любишь вообще фильмы? Блин, фильмы, в принципе, я люблю. И вот честно, наверное, фильмы мне нравятся на тему апокалипсиса, постапокалипсиса, какая-нибудь тематика, вот именно, знаешь, про будущее. Но, блин, вот, знаешь, «Войну миров Z» очень люблю. Вот этот фильм я пересматривала просто миллионы раз. Насчет тематики будущего, это, наверное, вот как фильмы «Время», например, вот прям вообще очень классно, мне очень нравятся фильмы Marvel One Love. Вот, знаете, я, кстати, вот к DC, к Marvel отношусь прям вот нейтрально. Ну, типа, если нечего посмотреть, я, наверное, посмотрю, а так, ну, не смотрела бы. Сейчас я вот даже, например, на Кинопоиск зайду, что-нибудь там посмотрю, что есть, например. «Бегущий по лезвию», вот. Да, это вот как раз... Это, знаешь, и тема, в принципе, такого, скажем так, будущего, но при том, что там есть какая-то такая частичка постапокалипсиса, скажем так. «Академия Амбрелла» тоже норм сериал, а мне не понравился. Мне он показался каким-то очень скучным. И каким-то, вот знаете, даже больше не скучным, а детским. Да блин, я не могу вес набрать, то есть сейчас вот у меня вес стабильно держится таким и все, то есть неважно сколько я ем, у меня вес держится одинаковый. Я смотрю, получается, «Игру престолов», как бы да, я из тех немногих людей, которые не... Я смотрю «Игру престолов» сейчас, я смотрю «Отыграть назад», я вот последняя серия «Метода» у меня осталась, я смотрю еще 13 причин почему, досматриваю. И, короче, у меня куча всего, и я смотрю. Вот, как-то так. Аниме я редко смотрю. Вот, честно, «Тьму» я много раз хотела посмотреть, но что-то так у меня руки до нее и не дошли. Я так и не начала ее смотреть. «Отыграть назад» стоит смотреть? Да. Это просто наипрекраснейший сериал, мне он очень понравился, и прям вообще я сидела в восторге. Ну вот, я его до сих пор смотрю, но я просто в восторге от него. А почему ты не в складе? А зачем мне быть в складе? В складе всякие движухи онлайн поднимутся хвостом. Я не хочу, чтобы у меня сидели на стримах только потому, что они хотят какого-то стримера другого там услышать, увидеть, чтобы там постоянно какие-то шоу были. Я хочу, чтобы меня смотрели из-за того, что это я. То есть я хочу быть собой, а не какой-то вот кучкой людей, которых смотрят только вот потому, что, ну, они там с друг другом все там пересекаются, дружат, какой-то движ устраивают. Вот. Мне кажется, ли у тебя футболка наизнанку, или это стиль такой, а не наизнанку? Как говорить с девушкой на первом свидании, а то пригласили и боюсь молчать. Какие свидания? Вы о чем? Я похожа на человека, который ходит на свидание, или что? А ты актив или пассив? Ну, судя по моему образу жизни, я пассив. Прям тотал. Вы знаете, даже про... давайте называть его 192. Когда мне про 192 писали, надеюсь, все поняли, кто это. Просто вот, что думаешь насчет бана? Или как ты относишься к бану? И я такая, типа, сижу, да не знаю, ну, типа... Я к нему никак не отношусь. Я как бы, я сижу и типа, что? Ты планируешь стримить и до 30 лет? Нет, я как отучусь, я пойду работать по профессии. Я же учусь на дизайнера. Что с твоими AirPods'ами сломались? Ну, многие знают тот факт, что вечером реально мозг работает гораздо лучше. Поэтому вот с утра и вечером. Поэтому с утра, прям вот с утра я именно занимаюсь. То есть там... А на чем ты рисуешь? На планшете графическом. В фотошопе на графическом планшете. Ну и плюс еще несколько программ.
Вот, признай, ты раньше была немного ЧСВ, сейчас ты супер адекватная и приятная стала, не знаю. Выкладываешь рисунки? Честно, нет. Но, возможно, если вы захотите, то когда-нибудь буду. Не знаю. Ну, учитывая то, что у меня, типа, последнее время прям ультра жесткий загар был, вот последние 2 раза, типа, вот это и вот это у меня очень хорошо выглядит. То есть не сказала бы, что они выцвели, хотя у меня руки прям просто жесть какие загорелые были, и ноги тоже. То есть у меня в этом плане все окей. Потому что вот один раз я была, ну вот, когда прям очень сильно загорела эта Доминикана, и после этого, ну вот на следующий год, получается, в Мексике. И в Мексике я просто вернулась прям очень темная. У меня такого загара никогда в жизни не было. И этот загар у меня целый год сходил. Вот, и в итоге, типа, все нормально, вон, все окей, осталось. Была в США, нет, но хотела бы хотя бы 1 раз там быть. Сложно было реабилитироваться как стример. Ну, блин, я год не стримила и, типа, не знаю. Короче, прикиньте, сегодня зашла купить картриджи, молоко и картриджи. Мне просто молоко дома закончилось, и я не могла с утра попить кофеек. В итоге мы пошли с Милашиком на прогулку. Я думаю, ну вот на обратном пути зайду, куплю молока. А я, короче, забыла с собой паспорт взять, потому что вообще не подумала о том, что я хочу картриджи себе купить. Вот. В общем, молоко уже взяла, подхожу. Не, футболка не наизнанку, это футболка такая. В общем, подхожу уже на кассу, вот, прошу картриджи, а меня там все знают, потому что, ну, блин, я там просто очень часто появляюсь. Я там постоянно всякие йогурты беру, киндер себе беру, ну, киндер пингви, который... Мне 20 лет, я люблю киндер пингви, это, ну, просто нереальная штука. Так вот, рассказываю дальше. Меня там, ну, уже просто все знают, у меня даже, ну, типа, не спрашивают документы никогда. Вот, а в этот раз что-то я, ну, как бы без паспорта пришла, как бы, ну, почему нет, обычно и не спрашивают. Вот, и в итоге я, типа, прошу картриджи, и мне такая девушка, документы. Я такая, в смысле, я к вам так часто сюда хожу, и, типа, ну, вы же видели мои документы. И, короче, вот, да, как-то так, и мне не продали картриджи, я такая, в смысле, ну, я же прям над вами вот живу, я каждый день тут что-то там покупаю, картриджи тоже покупаю постоянно, типа, ну, в смысле? Она такая, то что, ну, вот, бла-бла-бла. Я такая говорю, ну ладно, пробейте молоко, тогда я сейчас схожу, типа, я живу прям над вами, сейчас схожу, паспорт возьму и приду за картриджами. Ну, она мне пробила молоко, короче, я начинаю идти, она мне такая, типа, вы точно придете? Я такая, ну да, я типа, сейчас за паспортом схожу. И я прям с Миланом, короче, захожу домой, беру паспорт, сразу спускаюсь вниз, прихожу и ей показываю, вот. Вот, и мне в итоге продают. И она еще сказала, что я, блин, очень маленькая. Я такая, да в смысле? Уф, ребят, наверное, я реально буду заканчивать уже, тем более время. Так что вот, ребят, давайте всем поки-поки. И до завтра.